Прошла еще минута-две. На этой квартире видео можно снимать, не останавливая. Решил, думаю, клеммы вылетают, когда вытаскиваешь. Вот такая вот картина. Думаю, дабы не замкнуло, дай-ка я сниму розетку, заизолирую. И что я вижу? Не хочет фокусироваться. Ну, надрезанный провод. Земля заизолированная. Сейчас, секунду. Вот заизолирована так земля. Вот надрезанный провод. Так что так. Ну и судя по этой точке, где-то уже что-то, какие-то небольшие искры уже были, немного коротило. Ну вот, в частности, пока устанавливали, содрали всю изоляцию. Ну и я так полагаю, в каждой розетке будут похожие сюрпризы. Пока все.